Короче, ремонт маховика. Пожалуйста, все резьбы остались на болтах. Короче, сейчас ремонтируем. АвтоВАЗ радует нас. Короче, купили от маховика на классику болты. Купили сверла, шестерку. Сейчас, ой, семерку. Проходим шестеркой, потом семеркой и потом нарезаем резьбу. Микс вот такой вот. И вот так получается. Вот так вот. Все прекрасно, все красиво. А то вот это что за недоболты? Представляете, вот такими болтами держится это сцепление, корзина. Просто закручивали, и вся резьба осталась на месте.